Если кашель сильный, это может быть вариантом нормы. Если кашель не сильный, конечно, это проблема. И здесь нужно смотреть, за счет чего происходят эти нарушения. Если там причина – это опущение стенок влагалища, например, то этой проблемой может заниматься гинеколог. Если же нарушения другие, там стрессовое недержание мочи или ургентное недержание мочи, то чаще всего таких пациентов мы ведем совместно с урологом. Сначала нужно выяснить, какая форма недержания мочи, то есть причину недержания, и потом уже, соответственно, выбирать способ лечения. Так что, скорее всего, это будет совместное ведение пациентки.